Сегодня в продолжении тематики травматизма при дорожно-транспортных происшествиях мы разберем травму молодого мотоциклиста. Сильный дождь, ночь. Молодой человек возвращался домой на мотоцикле. Конечно же, без шлема, была сельская местность. Перед глазами ничего не видно. И вдруг его переднее колесо мотоцикла попадает в яму. Мотоцикл переворачивается, он перелетает через руль и лицом и грудью попадает на щебеночное покрытие обочины. И так он пролежит там до утра, пока его не найдет водитель, развозивший молоко между поселками. Водитель грузовика остановился и увидел лежащего мужчину лицом вниз. Лицо было все в крови. Посмотрел, молодой человек находится без сознания. Неестественное положение головы его немножко испугало, его в машине был журнал. Он недавно проходил курсы повышения квалификации по медицине водительские, и он узнал о приеме, о том, что необходимо при всех дорожно-транспортных происшествиях фиксировать шейный отдел позвоночника дрочными средствами. И он использовал картонку. Далее картонку он зафиксировал брючным ремнем. В данном случае это будет артериальный жгут Эсмарха. Далее он перевернул пострадавшего на бок, придал ему стабильное боковое положение, увидел, что у него травма, небольшая травма груди, то есть просто увидел огромную, все расцарапано и заподозрил травму груди. В процессе переворачивания пострадавший пришел в сознание, сказал, что ему немножко больно дышать с левой стороны. Необходимо придать пострадавшему полусидячее положение. Это он сделал уже в кузове. Он поместил его в кузов и отнес на фельдшерско-акушерский пункт, поскольку все это происходит на селе. Голову ни в коем случае нельзя поворачивать, так как есть опасность повреждения шейного отдела позвоночника. Далее оказание помощи было уже на ФАПе. В процессе транспортировки, поскольку пострадавший пролежал всю ночь после дождя, он узнал, что он замерз и укрыл пострадавшего. Всем спасибо, подписывайтесь на мой канал и будьте здоровы.
Помните, езда на мотоцикле без шлема смертельно опасна. У пострадавшего данного могло бы не быть такой тяжелой массивной лицевой травмы, а мог бы ограничиться просто ушибом грудной клетки, если бы был в шлеме. Не забывайте одевать шлем во время поездок.